Привет дорогим зрителям! Сегодня мы без распаковки. У Валеры была сегодня очень большая ломка. Не заходить в магазин. Маркуша гуляет. Погода хорошая, да? Холодно, да? А солнце как хорошо светит. У нас полно еды. Мы сегодня, можно так сказать, отдыхаем. Будем разбираться с базиликом, делать песто. Вчера я его хорошенько тут срезала, по листочку ободрала, помыла, просушила. Вот такой огородик страшненький. О, тут я вижу, можно помидоры еще пособирать. Прикольно, они дозревают. Надо же. Лежали зеленые такие. Можно забрать. Они дозреют на салатик. Классно. Прикольно. Ну, у меня еще есть там на дозревание пару помидорок. Все, уже помидоры закончились в огороде. Там чуть-чуть есть черики. И все. О, залезла в болото. Еще надо мне... Ой, какая красота. Октябрь, ты прекрасен. Мне еще надо вазончики забрать домой. Но если бы не было солнца, было бы еще хуже. Так, пора забирать потихонечку вазоны, помыть их и забирать домой, потому что очень холодно. Так, эти домой забирать не буду, это буду сажать уже в огород, в сад. И что делать? Короче, в этом вазоне в прошлом году поселились слизни. И я теперь боюсь его забирать домой. Что сделать, чтобы не тащить домой слизней? Туда не подкопаешься. Но 100% они там есть. Дайте совет. Хороший. Так, заберу пока маленькие вазончики, потому что им холодно. Ой. Хорошо только этим цветам. Ой, ветер, да? Такой нехороший. Вот. Аж разваливается. Зато какой георгин. Мощный. Вот моя рука. И вот георгин. Летом он бедный, конечно, мучился. Ой, как холодно. Это я вышла посмотреть. Это я вышла включить воду. Промыть вазончики кое-какие заберу домой. Большие Валера перенесет. Ой-ой-ой, как я замерзла. Маленькие я заберу. Уличные на улице останутся. Ой, какая ты красота! Супер. Надо будет пересадить. Валера говорит, покажи, сколько у нас этого базилика. Базилика много не бывает. 750 грамм. Да? Точно, да. Классно. А у тебя рецепт на сколько? На килограмм? Нет, ну там понемножку, по 150 грамм я рецепт. Ну, просто умножаешь на количество-то и все. В общем, друзья, самый лучший в мире базилик это тот, который мы приготовили сами. Да, мы пробовали, покупали, но наш самый вкусненький. И уже не покупаем. На Big Family есть соус песто. Big Family набираете просто в ютубе там поиски. И вам выдаст, кстати, посмотрите Олю. В Николином возрасте. Какие там были щеки. У Николь таких нету. Посмотри, Оля сдулась. Оля сдулась. Где щеки, Оля? Такие щеки. Кормишь, а щеки не появляются. Вот. И Оля, кстати, там тоже не разговаривала в свои 2 года. Она долго не хотела говорить. А сейчас не сильно хочет. Не сильно, не, да, сейчас не очень хочет говорить. Николя, шесть ты попахиваешь. Не, я занят, все. Идем посмотрим, Николь.
красота! Сейчас бутербродик сделаем еще. Валерка, знаешь, для чего нужна жена? Знаешь, для чего нужна такая жена? Как подарок просто. Вот муж работает, а жена его подкармливает. Бутербродики делает вкусные с селедочкой. Это хлебушек мажем, черный хлебушек, темный. Мажем масличком, сверху лучок, потом селедочка. И как тебе такой бутербродик? Знаешь, мне нравится селедка, вот, когда она постоит вот, день холодильник. Я тоже так больше люблю. Она напитывается, она же там в масле, в луке. Я специально жду второй день, чтобы сделать такой бутербродик. Самое вкусное. Да, вчера картошечку ели, тоже так вкусно, захотелось жареный. А вот такой бутербродик вкусно стал, с настойной селедочкой. Сейчас мы еще с песто. Мы еще сейчас с песто делаем, потому что я должна поддерживать мужа, когда он что-то готовит. Правда, Валерий? Нужно что-то делать. Но за каждым сильным мужчиной стоит, как там это? Женщина, Стоит женщина, за которая каждым сильным сидит мужчиной, и которая стоит и пиздит. Ну, зато не скучно. Вот для чего вы женитесь, да? Ходишь, а на тебя не обращают внимания. Ты так сделал, не так сделал. Хочется реакции какой-то. Как твоя мама сказала. Тесть уехал, кому это, в санаторий. Да, говорю, так А они там скучно. живут не очень как бы так мирно. Они так скучно, так хочется, чтобы кто-то тебя пожалел, там, приголубил. Не, я говорю, мам, ты отдыхаешь, наверное, от папы? Она говорит, да не, некому прикопаться даже. Даже вот это, да. Так что это нормально. Ну, нормально в семьях это Нормально, да, я тоже считаю, что это нормальные отношения Да. семейные. На Ну, тебе я- хлебушек с маслом. Пошел дальше работать. Все. А это когда, очень любишь мужа, лучок мариновался. Не, ну зачем ему селедочка? Лук, хлебушек, это то, что надо. Подожди, хлебушек с маслом. С маслом, да. Ну, без селедочки ну, сильно жирно будет. А так вот то, что надо. Ну, вкусно же. Спасибо, семья. На здоровечко, любимый, кушай. Ну что там, как у тебя дела? В процессе? Мы ждем с ложками. Сейчас поставим воду на макарошки и сделаем сегодня спагетти с пестом. Что? Дорого-богато. Давай. Ты еще на верхушку, да, знаешь, надо? А, у нас там еще есть. Можно нахуй. Боже мой. Перемешивай, перемешивай. Ой-ой-ой. Ты добавил сольку, перчик? Да. Это что-то с чем-то. Телефон, конечно, так не передаст. Не передает. Да тут еще и ароматы. Извини меня. Божественные песто. О, надо быстренько складывать по баночкам. Друзья, садите базилик, он настолько неприхотливый. Скажи, сколько мы летом, да, его ели? Салаты, базилик без... типа греческий салат без базилика, это вообще... Да везде добавляли. Это полсалата. И в пиццу добавляли, и в Да. салаты добавляли, и в яичницу А вот эту добавляли. штуку сделать, это песто на зиму, и мы замораживаем, потом Не свеженькое. пожалеете денежку, оно того стоит. Да, Покупать дороже будет. конечно. А так себе сделал такой запасик хороший. Кедровые орешки можно заменить Можно на с чем-то, любые. кешью, там, арахис, еще что-то там. Сыр тоже можно заменить. Ну, не надо пармезан, как бы, можно такой, наш добродар, типа, что-то такого, да. Но оливковое масло ты не заменишь, конечно. Но если у вас есть возможность на кишью и Да, дорогой да, сыр да. хороший, то Его это не- вообще бомба. Его не просто люди, которые просто пожрать, как говорится, макароны, там, картоху жареную, а как мы. Но мы любим Аристократы, тоже макароны и как это, картоху. Аристократы, как гурманы, то вот это надо. Ой, как пахнет. Давай наливай еще. Еще наливай Да не, масличко. надо, и тоже чересчур не надо. Давай. Песто любит это Все делать. все по рецепту. Ой, как пахнет. Все, остальное баночки дольем. Так, бутербродик Да, сделаем. сколько было листьев? И раз, два, и оно и Ну, так, переработалось. извини меня, здесь Сколько было по объему? Ты взвешивал? 750 грамм листьев. Обязательно Так, сажайте сейчас, скажи, базилик. на соль, перец попробуй. Давай. Ну, так, аккуратненько, не пересоли только. Уже хорошо? Да, уже то, что надо. Тоже хочу попробовать. О,
А чеснока ты не переборщил? Не, я даже чуть-чуть меньше его положил. А! Но оно потом это как бы трошки подобреет. Чеснок? Все классно. Ну, Сверчик, можешь Я бы складывать еще по баночкам? масло добавила или чуть. Можешь складывать по баночкам. Да. Мы сверху все равно еще трошки Да, заливаем, будем заливать сверху, Понимаю. чтобы не обветривалось. Давай я буду складывать, ты будешь заливать. Да, давай. Что, Валерчик, тютелька в тютельку? Да, вот смотри, сколько у нас получилось баночек. Тютелька в тютельку. Какая красота. Да. Вот такая красота. У нас запас на зиму. Угу. Соус песто домашний. Сейчас мы это делаем в морозилку. А, Валер, мы не показывали, да? Валера сверху заливал еще оливковым маслом. Вообще супер. И вот это милое дело. Покажи. О, да, я не успеваю. Вкус лета. Да. Вкус базилика. Остренько, как мы любим. Даже если, как бы казалось, еда есть в доме, но все равно мы готовим. Супчик будем доедать. Чечевичный. И готовлю макарошки. У нас еще остался вчера салатик с тунцом. А макарошки сделаем с песто. А тут у нас выгревается творог. Уже так хорошо разогрели его. Он должен остыть. Ну, молоко прокисло. Сейчас разогрели сильно. Потом должно остынуть. И потом будем делать творог. Надеюсь, получится. Так, тут варятся макарошки. Будет обед. Все шикарные зелененькие. Макароны с соусом песто готовы. Наяву красивее, конечно. Пахнет. Как пахнет. Дети, идите кушать. Супчик, макароны, салатик. Есть и корочка от бабушки Вали. А я уже немножко занесла вазонов домой. Помыла. Нет, конечно, они же мокрые. Ну просто брось на пол, пускай просохнут. Стирку придумала. А, вот сюда, на цветную брось. Рядышком. Угу. Рядышком. Рядышком. Молодец. Да, вазоны занесла домой, которые могла затащить, большие не несла, потому что они очень тяжелые. Смачного, дітки. Хлеб нужен? Мам, смотри, я нашел там. Вижу. Но это на столе сейчас не надо. Вы когда кушаете, вам игрушки не нужны за столом. Давай, кушаем сначала. Игрушки вас подождут. С Николькой спорить бесполезно. Вот такие вазончики занесла, красивенькие. Вас послушалась. Вот эти бегоньки тоже забрала домой. Посмотрим, как они выживут. Пеларгония мне мама надарила. Тоже забрала домой уже. Подстригла их. А они начали расти. Вот почечки. Новые пустили. И забрала гортензии. Вот эти два кустика. Перезимуют, а там весной высадим. А это какой-то самозванец, самосеец. Надо подумать, куда посадить цветочек бабушкин Вали. Куда его посадить, он будет стелиться, размножаться. Надо его куда-то присобачить, посадить. Пойдешь кушать, да? Валерчик, я тут домой занесла маленькие вазоны, а ты мне большие перенесешь, но мне надо сначала вот пропылесосить. Не надо будет пропылесосить, полы помыть, только потом. Еще денек потерпят. Пойдем обедать, да? Я Никольке что не дам, она говорит, фу, это что за засранка такая велкая? Чересчур. А кто красавчик?
красоту наводит во дворе. И кушать приготовил, и траву покосил. Просто в этом году такие дожди были, трава выросла. Я боюсь, маникюль потерять может. Может Думаю, быть. покашу немного. Ну, получается, что надо трубы красить. Ну в да. прошлом году сухо было. Да. Знаешь, я просто положил и Сушняк красил, был. да. А в этом году мы с Марком начали складывать трубы, а трава так вот, знаешь, выше труб. Как я красить буду? Вот, Надо хоть это. этот. А ты уже дальше коси, А да? у меня пока бензин закончится, я там выработать должен. Ну тут красиво покоси. Тут красиво. И покосить. там красиво там покосить. красиво, и там красиво покосить. Ай, Хорошо. молодец, тебе не холодно? Я горячий финский парень. Ужас, так холодно. Ну, Чтоб- с Марком жарко, мы работаем. Ну хорошо, работаете. Я пошла спать. Марк, иди сюда. Помощник. Ой, какое небо красивое. Ух ты. Красота. А наяву еще прекраснее. Это я вышла посмотреть. Ой, замерзла. Как Валерио покосил. Я давно хотела, чтобы он покосил, но у него руки не доходили. И не было повода. А сейчас повод появился. Валерии надо металл где-то складывать. Вот и красить. Вот повод и появился. О, класс! Это не видно. Не было видно красиво грядочки этой. Теперь красиво. Но как холодно! Я вам передать не могу. Буду просить Валеру зажечь камин. Ой, пахнет весной, свежескошенной травой. И пахнет, знаете, чем? Отоплением, дымком. Люди топить начали в печках. Ой, надо вазончики забрать. Им холодно. Попросить Валеру на днях. Ой, не могу гулять, замерзла. Все, я побежала. А луна какая? Хотела побежать, а тут увидела луну. Она такая красивая. И такая огромная. Полнолуние. Ой, Ой, мы покушали тортик бабушки Вален с чайком. А теперь сидим и наслаждаемся. ой, нет. Николь, ты уже забыла, да? Что такое? Говорится, Хорошо, тепло. Оля, а где ваш пластиковый стул? мама, за что? Можешь принести и садиться рядышком. Так, вот так вот мне не нравится, что они друг на друга вот это. Он может назад, вперед равновесие потерять. Мгм. Не надо себе садить. Мама, вот я помню, когда мы давно зажигали, вот сейчас мы его тогда, ну, Итак, зажигали, 16 будет октября, чтобы первый раз, получить. 16 октября. Да. Так, не столпотвориться. Чуть-чуть подальше. Чуть подальше, вот. Вот так. И не выяснять отношения возле камина, как вы любите. А что там, я себя вынесла. Ну, уступила маленькой. Ой, пожалуйста, поправим. Все, уступаем малышам. Стирка перекочевалась домой. Дома теплее, чем на улице. И на улице нету свежего воздуха. Начали все топить. Знаешь, что мы не сделаем? Надо завтра сделать. Надо пыль протереть по всему этому камину. А мы всегда протирали. А, как На вы выходные, нормально делаете? да. Наверху тоже Не, наверху нет. трубу протереть. Нет, трубу мы не протирали. Мы так, где достаем, всегда протираем. Идем. И такая милота. Мама поснимает себе на память. Да? Николь ножки греет. У камина маленькие ножки греются. Нет. Нет? Она боится огня. Да, жарко очень. Ой, ой, страшно. Все, сбежал Ира, ребенок. ты заметила? Что? Я уже хожу в маленьком. Ну, я тебя каждый день вижу, я уже привыкла к тебе. А зрители, наверное, заметили. Да. Обирай, що хочеш, а я завжди